Как Ничего не страшного. Не... Ребят, всем привет! Мы в прямом эфире. Я встретилась с двумя не мамочками, не э, чьих детей задержали, побили. Э, у одного человека справка, не будем углубляться, да, получается, один студент у второго отстрочка, до да, декабря месяца. К сожалению, видя, что происходит, э, эти ребята из города Запорожья, видя, что происходит насилие в Республике Украины, в городе Запорожье, ребята психологически были подавлены и решили все-таки уйти пересечь границу. Их поймали, отвезли в Черновцы и ребят катуют. Я встретилась с мамочками. Значит, Черновцы, именно к вам огромная просьба. Кто из вас, выйдите, пожалуйста, со мной на связь, потому что ребятам нужна помощь. Ребятам начали угрожать. Ребят увезут сейчас. Мамочки сами расскажут, расскажут что и как. Но бы не все вместе, хотя бы наверное, по одной. Мне позвонил вчера ребенок. Ах, чуть присядьте и чуть громче, говорите, пожалуйста. Ребенок позвонил по телефону вчера в полдвенадцатого ночи и сказал, что у него большие проблемы. Больше он ничего не сказал. Сегодня в переписке в Телеграме он написал, что его задержали, бьют, держит незаконно центре комплектации и собираются вечером отправить в учебку. Потом сразу на фронт. Заставили, не проходя ВЛК, сказали, что они водные. Убивали. То есть за них прошли ВЛК, да, правильно я понимаю? Ну, фиктивно получается, они прошли ВЛК. Если Нет, это не эффективно, да, это подделка, то есть они вообще его не проходили. Они правильно не я проходили вообще. Да. Ребят, напишите, слышно не слышно? слышно? Сколько вашему ребенку лет? Моему 28 лет, он студент. А где он учится? На кого? Честно говоря, он живет отдельно, я Когда вы узнали, что ваш ребенок, так это, решил, у вас ничего не говорил, правильно? Ну, по ничего не говорил, Он просто поехал. по Украине, много это в я Покажите, пожалуйста, фотографию с Черноцы, внимательно, а, сейчас, сейчас еще с вами нет, внимательно посмотрите фотографию. Огромная к вам просьба, ребят, кто смотрит, у кого есть знакомые, ближе к фотографии, пожалуйста. Сейчас подождите. Как его зовут? Виталий. Виталий Журавский. Виталий Журавский, год рождения? 96-й. 96-й год. Значит, насильно забрали удерживают, ребят побили, за ребят прошли в телефон, телефоны, связи с ними никакой нету вообще. И говорит, вот, единственный выбросил момент, отберут опять телефон. Берут. Что пообещали вашему сыну? Ну, вечером отправить уже на учебную учебку и отправляют сразу на фронт, сказали, донецкое направление сразу. Ага. Это место и за то, и что... И они ага. в открытую говорят, парни избивали в коридоре прямо люди, ДЦК и, и полиция все присутствовали все это видели. При этом они... присутствовала полиция, да, да, вы говорите? Да. И сейчас полицию к ним не пускают, они смогли позвонить вызвать полицию, но к ним полицию не пускают. А вы звонили лично в поли на 102? 100... Наша Запорожская сказали без полиции. Нет, вы на 102 звонили? Лично я не. Почему? Вы должны были позвонить на 102 и вызвать и позвонить на 103 и вызвать туда ребятам скорую. Вам сказали э, адрес, где на... ребята адрес сказали? точно, точного адреса тоже нет. Тоже нет. И мы смотрели по карте, где локации, только нам выставили дети и все. Мы смотрим, смотрим рядом, рядом. Ну а ребята не отправляли вам? Отправляли. Не, ну, новую... А давайте покажем. Черновцы. Э, кто смотрит? Сейчас. Ребят, Послушайте. кто там, у кого проживают родственники в Черновцах? А, пожалуйста да похитили людей двоих людей открыть карту Странно, да, вот. Ага, это хотя бы где приблизительно вот, Улица. вот, сюда. Да, вот это я на Бага, 21 или 16 напротив а, у меня по-другому ну ребята я думаю черноцов знают ну, скажите пожалуйста да, я так я не у вашего сына, помимо того, что строчки, у него есть еще справка. Психологическая. Психологическая. Да. То есть он в связи с чем. Лечения, у него депрессии. Очень часто еще с школы начинались. И он проходил лечение в нашем запорожском. Ага, то есть и он вот-вот и... недавно, да, вот, То есть получается Буквально он стоит. Назад он стоит на учете, да, постоянно принимает лекарства. У психиатра, да. да, то есть он в клинике стоит у психиатра. И скорее всего... Э, он сообщил, да? Какие документы были у вашего сына с собой? Паспорт. Был. Отобрали документы. Паспорт и мобильный. Все отобрали. Угу. Я этого не знаю. Так, как вас зовут? Наталья. Наталья. Ребята, обращаемся ко всем. Еще раз покажите фото сына, пожалуйста. Особенно черновцы. значит, вот молодой человек. Я не могу его найти. Напомните, Журавский я, Виталик. Я Виталик. Журавский, 96 й, 96 -й. 96 -й год рождения. Нашли фотографию сына? Я могу да. показать переписку еще вот. Ну, это мы оставим, это мы, скорее всего, с вами. Да, вот последняя фотография, yeah. на которой Ваш Давайте сначала, подождите, подождите. Добрый день, как вас зовут? Меня зовут Ирина. Только громче, пожалуйста, говорите. Меня зовут Ирина Зимина. Угу. У меня, моему сыну, в принципе, я тоже 66-го года рождения, но ему исполнится только 28 лет. Угу. Вот, это, и он тоже, как-то, я не знаю, получили, что они поехали туда. Я не знаю, как они там, дружили, с Виталиком, дружили, наверное, долго. Поехали туда перейти границу. Mm -hmm. Все, что я могу сказать, что я с ними не была согласна. Ну это ж люди взрослые, дети взрослые. Поймите правильно, что они хотели просто чего-то хотели лучшего, наверное. А ценов поломали психологически, да. и да? Они просто хотели как лучше уйти, там где жить, где они себя так хотят они проявить. Жить, и все. А тут их им не давали, не выйти на улицу ничего. Mm -hmm. Он у меня тоже имел высшее образование, но не закон только этот международные отношения закончили. Есть еще один момент, что у него есть болезни, которые нам в 2020 году дали строчку в банкомате. А срочку на 5 лет. Она заканчивается 6 декабря этого года. Ну а так как времени мало, вот наши решили рискнуть. Не знаю, насколько это было эффективно по ихним планам, но они вот так сделали. Почему? У нас есть. Кто у нас закрывал? Границы это насильно закрыто. Вообще у нас границы открыты. И как сказал mm -hmm. у нас гарант Конституции, я вам ничего не должен, я только должен своим родителям. А получается, ребят, за то, что э, ребята хотят жить, это их решение было, выехать отсюда, путем даже э, выйти отсюда, пусть даже путем, пешком. Но они решили Ребят забрать, дата получается. И что с ними делают? Насколько, насколько мне информация получала, что они вызывали полицию на нас от того, чтобы себя защитить от ЭЦК. Это насколько мне А нравится. что именно? Что вы имеете в виду защитить? Ну, сказал, ну, что пар, отбираем не, телефон. Незаконного удержания. Удержание. Они и они требовали подписать бумаги, что они их добровольно забирают туда. Угу. Служить. Ну, через учебу пару дней. Ну, так они запугивают. Они как так и сказали. Ребята, какой такой документ подписали? У нас ну, нет. честно говорю, информации очень мало на этого. Мне Вы очень мало информации. И он подобрит, мы вызываем полицию. И, наверное, мама, телефоны заберут наши навсегда. Покажите, пожалуйста, фото вашего сына. Как А, ближе, пожалуйста это последняя фотография, где Сейчас. они были. Перешли к место. Вот ну, вообще, дитё, дитё. Кто-то вам звонит, это не а сын, сын? всегда, не знаю. А, а, может это сын звонит с чего-то телефона? Нет? Ну, я уже Ну, ну давайте позвоню, этот, наберите, вдруг это сын звонит или кто-то звонит. Но это не его телефон, какой-то 97, я его не знаю. Вот так не 97, 202. Я звонила адвокату, скорее всего. Они пообещали перезвонить, если что. Заняты. Уже перезвонят Сколько лет вашему сыну? 20, 27. 28 будет. Его имя, фамилия? Зимин Артем Николаевич. Я говорю, имя, фамилия? Артем, Артем Зимин. Да, Артем Зимин. И год рождения? 1966. 96 девушка, О, извините. это я, это вы нервничаете. Это я такая, что у меня да, да, молодых я пацанов родила, со строчками похитили, да, ТЦК, ребят. Еще фотографии есть, я а. не знаю, Да, Да, покажите, пожалуйста. С паспорта, ничего, если фотография будет еще. Ну, чтобы там его данных персональных не было. Да, мы так сделали, давай. Ребят, подписывайтесь на телеграм-канал, я фотографии, мне надо будет, чтобы вы отправили фотографии мне. Мы напишем информацию тоже и разместим полностью не только в Украине, но и по замыженной Украине. Подожди. Спасибо большое. Да, угу. ну, да. Не нервничайте. Ну это не какой мастера, красавчик. Да. Давайте его покажем. Так, оно ну не, только не плакать, мамы. Ребят, смотрите, какие парни. Спортсмены. Спортсмен. Сумный, естественно. В описании канала есть мой телеграм-канал. В описании, в ютубе, в канале есть мой телеграм-канал. Так тоже не может, да? Не знаю, что делать. Помнилось. Не переживайте. Не могу, я не знаю, как. А, вернуться? Главу убрать. А вот, оно а ну подождите. Давайте сейчас. Может, фотографию вверх проделать попробуем? Нет, она сползает. А, а вот она сейчас, подождите. Опа. А вы ее этот? Да а я мы ее сейчас ее поменяем пожалуйста. Я как его студент. <сínt> <сínt> ну, <сínt> как <сínt> эта клава не выходит? Ну, что-то не выходит. А вообще ее, чтобы убрать? Ну, да, чтобы фотографию показать. Ну, только таким а. путем. И вот еще Это фотография. Собой, да. У него есть проблемы со здоровьем. Measure. Я извиняюсь. Нет, нет, это Таня, нет, найди там. Это нет, это мой персональная страничка. Туда никто не зайдет. А там еще есть в описании YouTube канала мой телеграм. Значит, мы когда с вами закончим эфир, э, уполномоченный по правам человека, координатор, они находятся улица Победы 50. Значит, они работают, девочки, с 9 часов, завтра, вдвоем, чтобы в 9 часов, как матери, вы были там. Значит, есть такие случаи, когда похищали детей, людей, что ребят возвращали. Значит, лубенец, да, уповноважно по правам человека, который в Киеве, они помогают. Вот в таких ситуациях они очень помогают. Это координаторы, но они свяжутся с ними. Угу. Понимаете, надо обязательно. И еще у них есть военных кто по военным делам. Вплоть до того, что когда вы завтра к ним пойдете, я вам тоже скину ссылку и вы свяжете завтра по телефону они с 9 утра работают, Свяжите завтра. У них есть именно военные, полноваженные по правам человека. Объясняйте ему ситуацию. Никто не имеет права покидать свою батькивщину. Это не запрещено. Тем более у вашего ребенка случилась депрессия. Это можно понять. У меня у самой, я до сих пор отойти не могу. То же самое и в вашей ситуации. Главное не молчать и не сдаваться. Еще один вопрос. Это надо будет говорить? Есть такой момент, что 100 метров, как они попали в Молдовию, и не перешли границу, и их арестовали. Наши. А, их, наши. А, а наши были в Молдове? Да. Почему-то. Да. почему, -то. почему -то. Там, где их не должно было быть. А что это наши в Молдове были? Очень ну интересно. да, вот 100 метров они отошли по границе, они их там, Молдовия не участвовала. А молдаване там были? Нет. Нет, они нет. просто наши их украинские таможенники. Потере, которые не должны были там находиться вообще. Ну, там, получается тоже получается, таможники сами. Это тоже это мне отсюда рассказал. Не, да? не доказывает. Ну, я хочу сказать одно, что попытайтесь сейчас детей набрать своих. Но все равно попытайтесь. Может, нам сейчас повезет. В чем он сказал, что связи не будет? Ребята, обращаюсь ко всем черновцам. Там есть люди. Если черновцы нас не смотрят, пожалуйста, у кого есть знакомые в черновцах. Или кто там есть журналисты, пусть со мной есть, свяжутся. Гудки, давайте делайте на громкую бутки связь. Идут, но телефон не возьмет. Ну, а может на повезет сейчас. Гудки да, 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 идут. Ну, телефон не возьмет. Включите, чтобы услышали, чтобы гудки идут. Громкая связь. Тоже музыка играет а. я с самого утра звоню Все, и пасовец, обращаюсь сейчас к военным которые, которые находятся в Черновцах нам нужна ваша помощь ребятам нужна ваша помощь это двое детей есть военные которые эти ребята годятся в сыновья так произошло, что ребят, ну, психологически, это нормально, ну, любой может оказаться, да, психологически в таком состоянии. Конечно, тихо, более молодые, они же не, не надо, энергию, ну, хотели жить. Спасибо, Олег, за информацию. Нет, вот Нет. Только... Телефоны у них там, отобрали, да? Телефон телефон отобрали. А во сколько у вас последний раз была связь с сыном? У вас? Сейчас скажу, у меня была... А? У меня... Какая связь? А 14.30. Вот последний раз он был на связи в Телеграме. И все. Вы просто переписывали, да? Он не, не отвечал на звонки. И он успел создать группу, которая написала ситуацию, то, что там, ну, друзей добавили. 14, свои, 20, 21. И... 21 То же самое. время. Люди пытались просто. помочь нам. Советы, Короче, телефоны, мы вызвали адвокатом, полицию. Ну, и после этого телефон. могут нам уже не давать, не отдавать. Ну, а можно я покажу людям? переписка, вот смотрите. Ну, У вас переписка уже... все нам есть? Да. Ну это группе уже переписка. Люди уже ну, там очень много комментариев было. А что, что это за группа? Это он создал успел группу такую и добавил Конечно. сюда своих, ну, своих знакомых. Это, это когда вы сообщили? Сегодня? Сегодня да. Как они быстро работают, да? Да. Он вообще они не, не имеют права сокращать с университета. Нет, не имеют права. Поэтому... Это даже, что не происходит. Забуду, да. Поймали нас на Украине. Нас, украинцы, на территории Молдовы. У детей приезжают. Как они могли это сделать? И вообще, как они могли ну, их так, вот так. еще мне один такой маленький предложение я мать-одиночка воспитывала сына сама угу. всему случаем что я имела ну, сейчас я пенсионер угу. и он как единственный мой кормилец угу. по всем правам мог бы остаться со мной единственное что я может быть он подумал что можно меня заберет туда за границу угу. чтобы там помогать мне жить Люди, ну в этих ситуациях каждый. Он может единственный быть. в семье, правильно? В семье единственный, и я мать одиночка. И он уже его вырастил, ну, дал ему образование, ситуация. все. И сыграла бы роль, ну, да, возможно, есть вопросы, что он уже не остался, да, кормить меня дальше. А он хотел как лучше, он просто хотел уехать, наверное, что так его решение было. Ну, психологически, да. нет, я же говорю, что его он не имеет хотел права не выпустить. И меня забрать, возможно. Мне так. тоже мать одиночка и тоже подала документы на оформление за раппорт. Такое совпадение. Просто. Это ж надо такое. Ну, в любом случае, мне и документально все. Ну, тоже как я. хочу другое сказать, что просто дети хотели как лучше. Не только себя, себе, они о нас думали. Хотя я живу здесь в Запорожье. Я, люблю Запорожье, я не спорю. Смотрите, у меня есть предложение. Ну, как, да, вот вы как мама, как ваши детей похитили. Может, вы готовы ехать туда? Адвокат а вы... советовал. Черновцы. Как, да, а адвокат вам советовал, да? да? Ну только пока мы туда доедем, будем запрямую, и там он уже не будет. Ну, так туда давай... и будем. Давайте так, вы завтра пойдете сходите к по уповноваженному координатору по правам человека. Сейчас я вам закончу эфир, я вам покажу, с кем вам связаться, с военным уповноваженным по, по правам человека. Обязательно завтра утром его набираете. И они, они, ну, они, помогают, они, в принципе, в принципе работают. Хорошо. Поэтому, девочки, боремся за своих детей, руки не опускаем, молимся. И все-таки смотрите, если ребята выйдут на связь, старайтесь все-таки написать с ними разговор. Но мне даже еще научить диктофоном, как пользоваться. Я пыталась, пыталась. Ну, ну я пыталась, но я же но вот Мы такие специалисты, смешно, конечно. Говорит, что? разговаривать не могу, потому что берутся вам вот, телефон. Вон, я просто удалила эту переписку, потому что она знает, чтобы не было никакого компромата, это удаляет сразу. Чтобы я не успевал удалять их, там в там, и там и лично. Нет, лично. Я буду удалять, чтобы ничего не оставалось. Что ну да. приходит, то удаляю. Да. Значит, еще раз обращаюсь да. ко всем неравнодушным. Особенно черновцы. И к военным, которые находятся в черновцах. Помогите нашим детям. И просто не Михаил надо заставлять. Их, их надо немножко понимать. Они молодые. Я же говорю, не запрещено. Тем более у одного отстрочка. там этой какая разница. Никаких срочка, нет нету криминалов, ничего, нет нарушений военных. Мы везде не попадали. Ну нет, не было никаких там всяких неприятных историй ну да. это говорит о том что дети просто решили просто это их не решение еще это раз говорю решение их. видно Конституция международного права это получается их удерживали насильно у себя же на родине не запрещено кем запрещено э, покидать э, родину никем не запрещено ну, то что их запугивает сейчас морального воздействия идет на, на... но нас избивают. вы же видите по украине избивают да, да, да. почему-то все молчат Так, ребят, я буду заканчивать с вами эфир, мамочкам давать, как связаться с военным по, по правам человека. Значит, в описании Ютуба есть мой телеграм-канал. Сейчас у мамочек возьму их контакты, возьму фото ребят, информацию по ребятам и по всем группам, не только в Украине, по заграничным пабликам, потому что чтобы дети никуда не делись. Всем хорошего вечера.